Не повезло молодым Зеленецким с погодой. Все 4 дня, что они были на пикнике батарейной бухты, было даже не просто прохладно, но и холодно. В бухте батарейной ветер свежий. В июне середине тепло одеты внук и сын. И хотят, что любовь общая, дар прекрасная увидеть. На земле не будет понято ни один невежий. Так ведь любят, это понимание нести. На земле могу только я один.